Всем привет! С вами Ляля Кидс и со мной Мисс Вика. Подписывайтесь на канал Мисс Вика и на Элька Карамелька. Ссылочку я поставлю в описании. А прямо сейчас нажмите кнопку подпишите и лепите мне большой лайкосик. Мы сейчас на море. Да, у нас тут вот стоит такой матрас наш. И я тут смотрю канал Непета, вот. Подписывайтесь на ее канал. На канал Непета, ссылка в описании. И мы сегодня еще будем идти гулять. Мы снимем видео, как мы будем гулять, да, Вика? Да. Мы, короче, были в 8D. И мы, если нам разрешат, мы будем снимать этот 8D. да. Если нам, конечно, разрешат. Ну, девочка там брала телефон. Ребят, напишите. Ну, я думаю, Лоне с планшетом не будет удобно, поэтому я возьму свой телефон. Вот. Фух. Кто уже был? Мы были на сафари, потом мы пойдем на акулы. Кто уже там? Или на духе. Не, давай лучше на акулы. Нет, давай лучше на духе. Ну, мы еще подумаем. Ну, ладно, ставьте лайки, подписывайтесь на канал Ляля Кидс. Всем пока!